Новенькие железные бункеры объемом в 8 кубометров появились на улицах Сыткыркища неделю назад. Пока их 11. Некоторые уже заполнены наполовину, в других мусора, как говорилось в одной передаче, на донышке. Управляющая компания сейчас как раз мониторит заполняемость емкостей, чтобы после составить график вывоза отходов, а заодно посмотреть, не понадобится ли где дополнительные контейнеры. Бункера непосредственно только установились, и немножко трудно будет спрогнозировать, то есть график, то есть по факту, как говорится, будут смотреть. То есть наполнились, вывезли. Если не будет хватать, то, соответственно, будем устанавливать дополнительные. А вот что было всего пару недель назад. Жители жаловались, что про них забыли, мол, приходится искусственно мусорить, потому что держать это добро в своих дворах невыносимо. Ситуацию разгоняли домашние животные и птицы, которые усиливали круговорот отходов в природе Сыктывкарского поселка. Сразу приметили горожане и новенькие металлические бункеры под ТБО, которые с осени мирно лежали без дела. А для чего стоят? Кто как потом будет их вывозить, что делать? Все эти опять у нас помойки уже чистила, администрация послала машины. Уже поселок более-менее привели в порядок. И сейчас по новой все в помойках, все крысы, мыши, в общем, все идет благодать по новой. В мэрии объяснили простой. Меняли управляющую компанию, отыгрывали юридические процедуры на право пользования оборудованием. В итоге на пост заступила «Забота-сервис». Кроме Сыткыркища, теперь она обслуживает и поселок Трехозерка. Местные жители первые ее достижения оценили. Мусора на улицах действительно стало меньше. Да и новые синие контейнеры смотрятся куда симпатичнее прежних деревянных ящиков для сбора отходов. Так мне понравилось, что вот эти контейнера поставили. Очень хорошо. Ну, не знаю, дальше как будут. Будут разбрасывать или нет. Люди сами виноваты немножко. В том, что люди сами виноваты, можно убедиться на примере вот этого дома. Раньше рядом с двухэтажным общежитием была огромная свалка. Сейчас она меньше, но, скажем так, свежий мусор здесь появляется регулярно. И это несмотря на то, что с другой стороны деревяшки, всего в каких-то 20 метрах, стоит новенький контейнер. Сами коммунальщики с такими нерадивыми жителями работать готовы, намерены проводить разъяснительные беседы и собрания. И, конечно, приучать людей к чистоте, а значит вывести весь скопившийся мусор. На это у управляющей компании есть еще примерно месяц. Потому что не будут дороги, знаков уже не будет. Придет тепло. В марте месяце, как правило, на 8 марта мы уже знаки там 5 тонн будут висеть, уже никто ничего не повезет. Возможно, что в период распутицы на улицах Сыткыркища будут стоять все 30 контейнеров. Идеальную чистоту они, возможно, и не обеспечат, но стихийных свалок на улицах уж точно больше не будет. Светлана Некрасова, Дмитрий Ведерников, телеканал Юрган, Сыктывкар.